доктор Кострик. Беспокоил ли вас хоть раз в жизни сухой кашель? Уверена, большинство ответит «да». Давайте немножечко коснемся этой темы. Сухой кашель, или еще его называют непродуктивный, это когда при кашле нет выделения мокроты. Сухой кашель обычно возникает в начале инфекции и описывается пациентом как царапание в горле. Самая главная его особенность – отсутствие мокроты, однако может сопровождаться слезотечением и приступами ночного кашля, что негативно сказывается на самочувствии пациента. Это очень неприятный симптом для пациента, возникающий из-за раздражения слизистой оболочки бронхов, горла или гортани. Сухой кашель часто встречается при вирусных инфекциях верхних дыхательных путей, особенно в начале ее продолжительности. Вирусы не вызывают гнойных выделений в дыхательных путях, но, размножаясь в эпителии бронхов, повреждают его. Поврежденные эпители чрезмерно реагируют на различные раздражители. Даже более быстрый поток воздуха при разговоре, яростном смехе или учащенном дыхании во время упражнений может его раздражать. Эти ситуации часто вызывают приступы сухого утомляющего кашля, который проходит по мере того, как эпителий дыхательных путей восстанавливается после того, как инфекция исчезнет. Помимо вирусных инфекций, к причинам сухого кашля относится астма, однако здесь симптомы часто носят хронический характер. Лекарства, например, используемые для лечения высокого кровяного давления, то есть гипертонической болезни, болезни сердца, недостаточность кровообращения, легочная гипертензия и так далее. Сухой кашель может быть вызван рядом факторов, в том числе гиперчувствительностью бронхов после инфекции дыхательных путей, хроническим воспалением дыхательных путей, в том числе аллергического характера, бронхиальной астмой, как я уже сказала, а точнее ее обострением, возникают затруднения с дыханием. Хроническая обструктивная болезнь легких также может вызывать сухой кашель. Аллергия на шерсть животных или пыльцу трав, попадание инородного тела в дыхательные пути, сигаретный дым, гастроэзофагиальный рефлюкс, вызывающий частичное всасывание содержимого желудка в дыхательные пути. Тогда кашель может появиться в положении лежа после еды или утром после того, как встал с постели больной. Часто сопровождается изжогой, кондиционированные помещения, раздражающие слизистую горло, рак легких и бронхов. Если вы хотите выяснить, почему ваш ребенок долгое время все еще кашляет, а также развиваются другие тревожные симптомы, вы можете пройти генетический тест на муковисцидоз. Благодаря результатам можно будет быстрее провести соответствующее лечение. Каковы симптомы сухого кашля? Сухой кашель не связан с выделением секрета в дыхательных путях, хотя дыхательные пути не перегружены. В горле наблюдаются ощущения першения. По мере прогрессирования заболевания сухой кашель может переходить во влажный кашель, и тогда уже появляются обильные выделения. Сухой кашель проявляется ощущением сухости в горле, кашлем без выделения мокроты. Особенно кашель проявляется в ночное время, из-за которого трудно заснуть. Сопровождается щекотанием и царапанием в дыхательных путях. Когда же вам следует обратиться к доктору? Пациентам, которые борются с постоянным сухим кашлем, следует проконсультироваться с врачом, который правильно поставит диагноз, почему этот кашель возник. Обычная вирусная инфекция часто длится около 3 дней, а затем проходит или пациент чувствует значительное улучшение состояния. Сопутствующие симптомы ее – насморк, повышение температуры и кашель, конечно же. Не занимайтесь самолечением и посетите своего доктора. Особенно, если у вас помимо сухого кашля появилась рвота.
Если от инфекции, то есть простуды, нету через 3 дня облегчения, когда сухой кашель не хочет переходить во влажный, несмотря на прием противокашлевых, отхаркивающих средств, когда сухой кашель вызывает удушье, ларингит у детей может быть даже опасным для жизни. Если высокая температура выше 39 градусов, а у детей терморегуляция часто дает сбой, поэтому вам следует обратиться к доктору, даже если температура ниже. Помните, постоянный сухой кашель должен побудить вас обратиться к доктору. Какие же способы могут облегчить постоянный кашель? Домашние средства от сухого кашля следующие. Первое. Что нужно делать? Увлажняйте регулярно воздух. Помещения с теплым и сухим воздухом вызывают приступы сильного кашля, доставляющие очень неприятные ощущения. Для этого можно использовать специальные увлажнители воздуха, хотя врачи говорят, даже обычный аквариум с водой подойдет. Помимо воды в аквариум можно положить водные растения, живые или искусственные, камни и песок. Помимо того, что это декоративный элемент, он еще и увлажняет воздух. Кроме того, на радиатор можно положить влажные полотенца. Второе. Используйте согревающие мази. Согревающие мази, которые следует наносить на спину и грудь, очень хорошо действуют при постоянном кашле. Эти виды средств в своем составе содержат натуральные экстракты трав и масла. Мы также можем относиться к ним как к ингаляционным, потому что вдыхаем их запах во время нанесения. Согревающие мази могут состоять из экстракта розмарина, тимьяна или соснового масла, ментола, сандала или эвкалипта. Помимо смазывания мазью, мы также можем легкими движениями похлопать пациента по спине, что также способствует удалению остаточных застойных явлений. Третье. Ингаляции. Это метод вдыхания водяного пара, который содержит антибактериальные, противовирусные и разжижающие секрецию вещества. Все, что вам нужно сделать, это добавить в горячую воду несколько капель эфирного масла, например, лаванды или эвкалипта, а затем вдохнуть приготовленный настой. Также можно делать ингаляции из настоя ромашки. Попробуйте также небулайзеры для лечения сухого кашля. О них мы поговорим в следующих видео. Следующее – сиропы. Сиропы от сухого кашля подавляют рефлекс кашля, в то время как сиропы домашнего приготовления действуют несколько иначе и дополнительно укрепляют иммунитет нашего организма. Популярным сиропом является луковый сироп, но также помогает свекольный или тимьянный сироп. Попробуйте сиропы из натуральных растительных экстрактов уже в приготовленном виде. Например, сосновый сироп с витамином С, сироп из дикой мальвы с витамином С, тимьяновый сироп и мать и мачеха, сироп цветков сирени с витамином С, сироп с бузиной, сироп тимьяна с витамином С, также сироп подорожника с витамином С, исландский мох и многие другие сиропы. Шестое. Увлажняйте слизистую оболочку. При сухом кашле помогает питьевая вода или вода с медом, молоко с медом. Напитки должны быть комнатной температуры. Вы также можете использовать настои и травяные чаи, смеси с листьев и стеблей, например, настурции ползучей, цветков и листьев мати мачехи, корней аира болотного, травы мелисы лекарственной, мяты перечной, травы и корней одуванчика лекарственного, цветков подсолнечника обыкновенного и так далее. Следующее. Используйте таблетки с прополисом. Эти средства обладают антибактериальными и противовирусными средствами. Если вы не можете сказать, устали ли вы от сухого или влажного кашля, вы всегда можете использовать препараты солодки, проспана на основе экстракта плюща, которые могут успокоить любой тип кашля.
Сухой кашель можно устранить с помощью противокашлевых препаратов, таких как кодеин, коттерпин, либексин, бутамират, например, сироп синекод, таблетки стаптусин, декстрометорфан, например, таблетки тосмай. При сухом кашле хорошо действуют травяные сиропы. В их состав мать-и-мачеха входит, подорожник, коровяк или вербаскум. Также отхаркивающими свойствами обладают препараты на основе примулы и плюща обыкновенного. Постилки с тимьяном. Эти травы обладают защитными и противовоспалительными свойствами, благодаря чему они успокаивают постоянные приступы сухого кашля. Практические советы по лечению сухого кашля. Не забывайте принимать противокашлевые и отхаркивающие препараты не позднее 18:00. Не используйте их непосредственно перед сном, если вы не хотите, чтобы у вас возникли проблемы с засыпанием из-за сильного кашлевого рефлекса. Следующий. Противокашлевые препараты нельзя использовать при подозрении на секрецию в дыхательных путях. Прием таких препаратов может не только продлить срок болезни, но и ухудшить состояние пациента. В случае непрекращающего сухого кашля убедитесь, что подушка находится высоко, чтобы вам было легче заснуть. Надеюсь, информация была полезна для вас. Не забываем ставить лайки и подписываться на наш канал, и вы услышите еще больше полезной информации. Берегите себя и своих близких. Вовремя обращайтесь за медицинской помощью. Не занимайтесь самолечением. Это может быть опасно для вашего здоровья. До новых встреч!